Ленинска Ирина Овчинникова, а ей будет помогать Татьяна Цыпунова. И с Татьяной мы тоже впервые поем, поэтому тоже без микрофона решили попробовать. Песня, в общем-то, военная. И как все талантливые поэты, она, ну, в общем-то, по-своему говорит о войне. Небо памяти идиллический луг с ромашками, над которым сияет солнце и птица кружится. Но от первого же движения неосторожного сразу вдребезги разбивается все и рушится. И навзрыд, раздирая душу, клокочут заново те взрывные воспоминания, почти забытые. И в глазах потемневших дымное дышит зарево. И по ровному белому полю идут убитые. Прикипают к ледовой корке ладони потные, под руками перегревается сталь каленая, и стоят на столе стаканы до края полные, и течет по щеке небри.